Ой, тяжелая получилась игра. Одесса навязала нам свой баскетбол. Как-то все получилось у нас вязко, были какие-то тяжелые. Ужасный процент трехочковых попаданий. Все-таки непривычный зал, как-то темновато здесь. Но все равно на морально-волевых выиграли. Очень вязко и тяжело было. Очень тяжелая игра, очень вязкая. Очень, наверное, Какие-то моменты даже грязноватые в защите, как с одной, так и с другой стороны. Тем более вдвойне рад результату. К сожалению, не смогли мы выполнить вторую задачу, сохранить основных игроков более или менее в нормальном физическом состоянии, но если бы мы имели в распоряжении игроков более высокого класса, наверное, все-таки ротация была бы шире. Пока это не получается. Я очень рассчитываю, что мы за счет тех людей, которые есть, ее все-таки расширим. Что касается, наверное, этой игры в свете игры с Южным, нам очень нужна была победа с точки зрения психологии. Мы ее добились, наверное, невыразительно. Наверное, где-то не так, как хотели. Но тут надо сказать, что очень тяжело играть с вашей командой, она очень хорошая. Очень тяжело играть при такой поддержке болельщика. Мы очень плохо бросили трехочковые, это не наш процент 18-1. И знаем, над чем работать. Все мысли о Южном. Пока такой комментарий. Для победы не хватило, конечно, чуточки везения и буквально доли физических кондиций. Сейчас у нас очень много игр идет подряд одна за одной. И как-то так получилось. Но мы настраиваемся, не расстраиваемся, и в следующей игре планируем победить. Ну что, мы играли сегодня с лидером чемпионата, с одним из лидеров. Команда боролась сегодня как могла, вы сами видели это. Мы создали конкуренцию, прессинговали, то есть нормально работали, не попали свои свободные броски, к сожалению, проиграли подбор. Было пару, не... были неподготовленные атаки. Ну, нам пред... предстояло... предстоят игры еще следующие. То есть большая идет серия игр. И мы планировали сегодня сыграть длинным составом. Мы как бы эту задачу выполнили. Посмотрели наш резерв. Посмотрели тех людей, которые... Рвутся в бой, тренируются, хотят играть. И сегодня им предоставился шанс. Ну, а так, хочу поблагодарить, поблагодарить болельщиков в очередной раз. Видите, надо работать и будем делать ошибки те, которые были сегодня у нас в игре. Постараемся разобрать и не повторять их. Парвадову выбили зуб, у Стаса там микро, микротравма. Как бы сейчас врачи занимаются этим, там уже у них надо будет спросить.